Когда Майкл Харпер открыл приложение видеонаблюдения, он был уверен, что увидит очередное доказательство обмана. До этого 9 сиделок не выдержали. Одни воровали, другие халатно относились к его детям. Поэтому пустые инвалидные кресла в гостиной дома в Сиэтле заставили его сердце остановиться. Через секунду он увидел невозможное. Его 3 дочери, Эмили, Лили и Софи, которым врачи много лет назад поставили тяжелый диагноз, стояли на своих ногах. Они шатались, делали неуверенные шаги и медленно шли к женщине, стоявшей перед ними с протянутыми руками. Телефон выпал из рук Майкла, а он сам сполз по стене, не в силах поверить в происходящее. 3 года назад его жизнь рухнула. Его жена Рэйчел умерла при родах, оставив его одного с недоношенными тройняшками. Врачи почти сразу сообщили, что у всех девочек тяжелая форма ДЦП и шансов на самостоятельную ходьбу практически нет. Майкл вложил огромные деньги в лечение, оборудование и специалистов, но годы шли, а состояние дочерей не менялось. Он смирился, заменив надежду контролем, и превратил дом в сеть камер и правил. Появление 10-й сиделки, Сары Миллер, он воспринял как очередную временную ошибку. Она была спокойной, тихой и не пыталась понравиться. Однако со временем он заметил через камеры, что в доме что-то меняется. Девочки стали реагировать на окружающий мир, дольше держать голову, тянуться к предметам, улыбаться. Сара не следовала сухим инструкциям. Она была рядом, терпеливо и последовательно работая с их телами и вниманием. Майкл долго убеждал себя, что это случайность. Он боялся поверить, потому что однажды уже потерял все. Но изменения становились очевидными даже для приглашенных специалистов. Диагноз не исчез, но границы возможного начали сдвигаться. И вот теперь он видел, как его дочери идут. Не уверенно, не идеально, но сами. В тот момент рухнула последняя стена, которую он выстроил вокруг себя. Он понял, что его главным поражением была не болезнь детей, а отказ верить в большее. Когда Майкл вошел в гостиную, девочки уже сидели на полу, прижавшись к Саре, уставшие, но живые и счастливые. Инвалидные кресла стояли у стены, впервые за годы ненужные. Дом, который долго был музеем боли, снова стал домом. С этого дня Майкл перестал прятаться за экранами. Он не знал, каким будет путь дальше. Он точно будет долгим и трудным. Но он больше не боялся завтрашнего дня, потому что понял, чудеса не требуют разрешения. Им нужен лишь кто-то, кто не откажется поверить.